Ну что, друзья, сделаем самый эпичный батл роутеров от Xiaomi. Это Xiaomi 7000. Вообще-то он BE 7000, но они его назвали 7000. Это BE 5000 и BE 3600. И я вам скажу, это будет, наверное, самый эпичный батл, потому что мы проверим буквально все. Мы проверим скорость на один поток, мы проверим процент падения на один поток, мы проверим процент падения на максимальной скорости, на многопотоке, мы проверим процент падения даже в dBm в зависимости от расстояния нахождения от роутера. Короче, все это вот такое вот очень крутое, или как покрыть 500 метров, скажем так, квадратных на канале Технозон. Поехали. В общем-то, данный батл возник после выхода именно вот этого вот пятитысячника. Почему? Потому что он привнес какую-то новинку в Wi-Fi 7 роутеры, потому что он не на процессорах Qualcomm. На Qualcomm'ах у нас 7000-ник вот этот вот крутяцкий, большой. Мы делали на него обзор, мы его используем в студии постоянно. И он действительно крут. И я использую дома BE 3600, тоже на Qualcomm. Достаточно классный роутер, у него всего один порт 5 гигабит, 2,5 гигабита. И сейчас мы обязательно сравним все характеристики, все показатели. А это Mediatek. При этом 6-нанометровый Mediatek. И это нам вселяет, скажем так, надежду на то, что здесь появится OpenWRT или OpenWRT. И вы представляете себе на OpenWRT Wi-Fi 7 роутер? Это просто нереальная штука. И как же мы будем тестировать? Методология очень простая. Я обязательно протестирую роутеры на покрытие с помощью Wi-Fi анализера и обязательно сделаю тест на один поток WiPerf. Это очень классная тема. Почему? Потому что именно тест на один поток нам позволяет вычислять процент падения на расстоянии 50 метров. Чтобы вы понимали, дело в том, что процент падения мы вычисляли аж на 50 метрах. Сейчас вам расскажет методологию Лиса. Давайте перейдем. Ребят, методология оценки роутера заключается в том, что мы выходим на улицу на расстоянии 50 метров от самого роутера. Да, наше здание вот там, возле машин. И с помощью одного и того же смартфона мы измеряем падение скорости в одном потоке и силу покрытия в dBm. И сейчас, когда мы перейдем уже за компьютер, мы сравним с вами полученные результаты. Во-первых, сравним все технические характеристики, но перед этим подписываемся на наш канал, нажимаем колокольчик, вот наш каналчик, да, там. И, конечно же, ссылки на эти роутеры лежат в описании под видео на проверенных продавцов. Результаты тестов, конечно, у нас есть. У нас даже будут некоторые вставочки, для того, чтобы вы посмотрели. У нас действительно все записывалось, все хорошо. Но давайте мы начнем на компьютере, посмотрим, что у нас есть. Вот наша таблица. Таблица конкретно фактических результатов сравнений и замеров. Начнем именно с цен. Цены на текущий момент на AliExpress $40 за BE 3600. Я вам скажу так, это версия на 2,5 гигабита, потому что на текущий момент есть гигабитная версия, и я, честно, вот не люблю ее. Хотя, если у вас нет ни одного 2,5 гигабитного устройства, то, конечно, гигабитная версия очень даже пойдет. BE 5000 на текущий момент стоит $52.31, и конкретно за эти деньги вы получаете 2,5 гигабитный роутер с одним портом 2,5 гигабит, 5 антеннами и там кучей разных плюшек. И, кстати, я же делал обзоры на эти роутеры оригинальные, и ссылки на эти роутеры лежат в описании под видео. Вот именно на обзоры, то что не на роутеры, на сами обзоры. А вот BE 7000 сейчас $143. И когда мы сейчас с вами обсудим все характеристики, вы поймете, что $143 за это чудо — это далеко не большая цена. И меня вот сразу вопрос будет, почему BE 6500 Pro нет у нас в обзоре, я вам объясню. Дело в том, что его цена сравнима с 7000, дизайн разве что. Его можно найти от 111 до $150. И, честно говоря, пока что я его не рассматриваю как какой-то отдельный роутер. Его цена должна быть не более $80, но больше $100 рассматривать его смысла абсолютно никакого нет. Что же у нас получилось по таблице сравнения? По процессорам BE 3600 это Qualcomm IPQ 5312, 4 ядра Cortex A53 по 1 ГГц. BE 5000 это MT
МТК Airoha AN7563 PT, 2 ядра 6-нанометровый процессор. Какие ядра не пишут, хотя я подозреваю, что это Cortex A72. И это 1 гигагерцовый процессор. И BE7000 это, конечно же, Qualcomm IPQ9554, его там еще называют прошкой 620, ну это такое дело. Это 4 ядра Cortex A73 по 1,5 ГГц. Тут, конечно же, по мощности мы понимаем, что BE7000 натягивает всех. На втором месте по мощности, именно по самой мощности у нас BE3600, на третьем месте вот эта самая МТКшечка. По флешу они все одинаковые, 128 мегабайт, по раму 256 у 3600. И здесь вот я желтым отметил такое второе место. Первое место у нас, конечно же, зелененьким отмечено, 512 в BE5000 и BE7000 в 1024 мегабайта, то есть 1 гигабит. 1 гигабайт. Тут еще вопрос такого рода. Чем больше памяти, тем само собой мощнее процессор, тем само собой больше устройств мы сможем с вами обработать. Конечно же, базово, например, в 3600 можно подключить 64 устройства для беспроблемной работы. 128 потянет уже BE5000. А BE7000, наверное, максимально никто даже реально не замерял. Хотя какие-то референсные значения не приводили, в обзоре я их указывал. Номинальные скорости я здесь указывал. Конечно же, они приблизительно одинаковые у BE3600 по 688 мегабит в 2,4 диапазоне. И, конечно же, 2882 у нас в 5 ГГц и 4323 это, соответственно, в BE5000. А вот уже в BE7000 там, конечно, 1147 в 2,4, 5764 в 5 ГГц, 6 ГГц диапазона нет ни у кого, хотя они действительно являются Wi-Fi 7 роутерами по стандарту связи 802.11be. И любой смартфон, который бы я не брал, Wi-Fi 7 при подключении будет выдавать, что это Wi-Fi 7. Основные отличия начинаются потом дальше, когда у нас вступает в действие формула MU-MIMO. MU-MIMO у нас в 5 здесь чуть-чуть даже перепутано, скорее всего, да, тут чуть-чуть кто-то перепутал. Это Лена у нас, пускай это будет Лена виновата. Кричит удобно ей. Я не знаю, что тебе там удобно, но мне неудобно, когда перепутано. Все, будем Лену очень сильно обижать потом. Итак, в 2,4 ГГц у BE3600 2х2 MU-MIMO, в BE MU-MIMO тоже 2х2 в 5000 и в 7000 4х4. Тут, само собой, 7000 рулит. Как, в принципе, и в 5 ГГц, тут у нас пошло уже улучшение поэтапное. 3600 2х2, 5000 у нас 3х3 и 7000 4х4. Все круто. По портам, конечно же, вот эти два беляша у нас имеют по одному порту 2,5 гигабита, в 7000 все у нас 4 по 2,5. Все они имеют мультиван, все они имеют мультилан. Мультилан имеется в виду с агрегацией, и агрегация есть у них у всех и WAN, и LAN, и у всех есть MLO. Это объединение мультилинк в 2,4 плюс 5 ГГц. Хотелось бы, конечно, чтобы в 7000 можно было агрегировать 2 по 5 в 160, но, к сожалению, чудес не бывает. И тут у нас появляются реальные фактические замеры, которые проводили мы через iPerf и проводили через Wi-Fi Analyzer Pro. Конкретно использовали Pro-версию. И тут уже самое прикольное. iPerf в мультилейере, вот именно в мультилейере, на минимально 70, максимально 90 потоков в среднем тесте у нас показал следующие результаты. Я был удивлен. Но 3600 у нас показал 1,78 гигабит, 5000 показал 1,45 гигабит, а BE7000 показал 2 гигабита. Чтобы вы сейчас не начали искать какой-то подвох в моих обзорах, там где BE5000 показывал 1,9 гигабит на тестах, да, это на OpenSpeed тест сервере и конкретно не на супер многопотоке. Тут идет конкретно речь о большом количестве, невероятно большом количестве потоков. Мне тут говорят, чтобы я дышал. Я когда увлекаюсь, я очень забываю дышать. На очень большом количестве потоков. И тут конкретно этот МТК, он сливает. И тут сказывается то, что здесь всего лишь 2 ядра, хотя и 6-нанометровых. Дальше, на OpenSpeed тест, вот здесь вот как раз и сыграло, у нас в мультитесте получилось BE3600 от 1,4 до 1,8 гигабит в серии тестов, на BE5000 от 1,5 до 1,9 Gbps и на BE7000 от 1,7 до 2,1 Gbps. Результат очевиден, у нас BE5000 среднячок. А вот покрытие в DBM, вот это было самое интересное.
На первом месте прямо с роутером был BE 5000. Минус 11 dBm в 5 ГГц и минус 9 dBm в 2,4. Что самое интересное, пресловутый 7000 прямо возле роутера был минус 16 на минус 8. В 2,4 было мощнее, показывал. То есть чем выше к нулю, тем лучше. На самом-то деле. Чем выше стремится к нулю, тем лучше. А вот при удалении, кстати, 3600 был минус 15 и минус 12. Тут уже 3600 проигрывать начал. Но тут у нас получилась дальше ситуация. При отдалении на 50 метров, Лиса вам показала уже методологию, мы получили интересное падение. У нас есть процент падения и есть фактические замеры. Так вот, 7000 у нас самый мощный по покрытию, минус 68 на минус 65. На втором месте по покрытию оказался BE 3600, минус 74 на минус 61. И хуже всего показал себя BE 5000, минус 74 на минус 72. И это у нас он показал только в 2,4 диапазоне такое падение. В 5 ГГц диапазоне они примерно одинаково упали с BE 3600. Но при этом вы должны учитывать, что другие европейские роутеры на такой дистанции, они просто-напросто отсосут спокойно. Прошу прощения. Они, короче, сольются в отношении этих роутеров китайских. И получается, что если брать, мы тестировали радиус 500 метров круговой. Можете кто-нибудь высчитать площадь? Вот напишите, кстати, в комментах, кто-то из вас учился в школе, высчитайте площадь покрытия. А я вам скажу, площадь такого круга, это будет S равно π на r в квадрате. И по сути 50 квадратных метров, я даже сидел, высчитывал, это будет примерно 7800, ну это приблизительно 7800 квадратных метров. Это на открытой площади, если вот мы поставим. Это просто невероятно вообще. Это просто невероятно. Я там говорил 500 метров, я имею в виду 500 метров дом. И вот 500 метров квадратных дома он спокойно покрывает 7000. А теперь дальше. Процент падения в dBm у нас составил для BE 3600 минус 79,7% в 5 гигагерцовом, а в BE 5000 у нас составил 85,1%. В 2,4 здесь 80%, в BE 5000 составил 87,5%. А знаете, с чем это связано? Дело в том, что на платформах с Qualcomm есть внешние усилители, ну я так очень FEM такие называем, так называемые, это очень простым языком, чтобы никто в техничку не ударялся, но платформа Qualcomm, вот эти вот конкретно роутеры, имеют по два внешних усилителя. На МТКшке они внутренние. То есть у нас здесь действительно может быть мощность самого роутера по покрытию меньше. Но, кстати, самый маленький процент падения, само собой, у BE 7000, там в 2,4 он показал падение примерно как у 5000, потому что 2,4, да, мы согласны, он уже отмирает, а вот в 5 ГГц он всего лишь 76% показал. Но когда мы начали тестировать на один поток iPerf, то есть возле роутера, один поток, 7000-ник фиганул 1,2 гигабита в один поток, я просто был в шоке. А потом 5000-ник 849, а 3000-ник 569. Тут, конечно, уже сказывается там и количество памяти, и сам процессор, да, и то, как идет обработка данных. Тут уже, да, мы имеем какое-то понимание, что у нас по однопоточному режиму BE 5000 быстрее, как и по многопотоку. Имеется в виду в Open Speed тесте. Но как только вступает большое количество устройств, BE 6000 его все равно рвет на многопотоке. А вот падение в одном потоке у нас составило 90% на 50 метров у 7000-ника, 92,9 у 5000-ника и 92,6 у 3600. И получается у нас ситуация, что даже при базовой более высокой скорости в однопотоке в iPerf BE 5000 у нас все равно процент падения немножечко, но больше. То есть у нас сейчас у меня сложилась такая коллизия, что если у вас небольшое количество устройств, я в принципе уже могу даже делать какие-то выводы. И в принципе мои выводы. Если у вас очень большой дом, большая площадь и огромное количество устройств, то только BE 7000. И ему отдается заслуженное первое место.
А вот второе место поделить достаточно тяжело, потому что по проценту падения и по дальности покрытия 3600, конечно же, рулит. И у нас тут складывается ситуация, что если у вас не больше гигабита сеть, или вы не заводите две 1 гигабитных линии, и что самое интересное, у вас, например, большая квартира, но при этом немного устройств, то я бы отдал бы предпочтение 3600. А если говорить об общей скорости и пропускной способности, то, конечно же, BE 5000 тут рулит. Так вот, второе место по покрытию у нас идет 3600, а третье место BE 5000. А третье место по скорости у нас идет BE 5000. А BE 3600 на втором месте по скорости. Вот как-то так. Тут уже нам нужно понимать именно в многопотоке. Ну, у вас же может быть много устройств, елки-палки. И именно для большого количества устройств вот эта штука, она просто-напросто невероятна. Но BE 5000 тоже, знаете, большое количество устройств и покрытие. А здесь большая скорость на меньшее количество устройств и на меньшее покрытие. Вот такой вот баттл у нас получается. А вот такой вот у нас баттл получился. И объясню. Вообще, просто для меня первое место это Xiaomi 7000. Это вот я его и буду дальше использовать. И у него преимущество и в наличии USB порта, и наличие докера, и наличие каких-то фишек по типу Samba, возможности настроить трансмишн и тому подобных плюшек. А вот эти вот два роутера, это просто рабочие роутеры. Конечно, это все объединяется в mesh-сети. И мы делали обзор, как с mesh-сетями работать. Но эти роутеры, они делят закон на второе место. Только один для большего количества устройств, это BE 3600 и для большего покрытия. А этот для меньшего покрытия, но для большей скорости при меньшем количестве устройств. Вот такой вот наш вердикт. А с вами был Бабл на канале Технозон. Пока.